с разных сторон. Теперь проход закрыт, тут тоже все закрыто. Ой, мы теперь на лифте. Куда мы поднимаемся? Возможно, мы уже выбрали. Сейчас у нас будет секретная игра. Я очень этого жду. Честно. Это Зубл. Хорошо. Зубл. Нету здесь. А у нас есть какой-то ключ. Давайте возьмем ключ. Вот эта дверь. Или нет? Нету никаких кнопок. Не знаю, как мы откроем. Бога! Один год. Да, хорошо, я открыл дверь. Но я не знаю, как не поможет. Но он не должен это. Я не думаю, что она сможет вылезти. Хорошо. Сегодня можно будет сходить погулять. Хочешь сходить погулять? Да. Напишите в комментариях, что Ты хочешь вы гулять? выберете, я выберу пока что левую. Да. Не знаю, 99. Пойдем на пост кататься. Да. Цифровой цирк. Это уже не Зубл, это цифровой цирк. Так, снова дверь. Ой! Ты теперь тоже за мной будешь гоняться, я не хочу. Ой, Зубл. Хорошо. Надписи Бамба Джордж, здесь Бан-Бан откуда-то стоят. Возможно, это пасхалка какая-то. Ну хорошо. Ой. Нет, я не хочу с ней сражаться. Ну ладно, ребят. Просто идем дальше аккуратно. Я красная, ну она там бегала. Она теперь сверху. Ребята, она реально пытается меня догнать. Так, все, нам нужно убегать. Ребят. Я пока не могу идти. Все, могу. Дальше. Куда? Опять где кнопка? Давайте эту нажмем. Не знаю, что она делает. А, вот это ее стена, отлично. Так, теперь нажать на две кнопки. Левую снова нажмем. И потом правую. Все, теперь он снова должен открыться. Или, возможно, пол опустится, возможно, стена. Отлично, стена открывается. Ребят, смотрите, реально игра цифровой цирк. О, так, цифровой цирк. Бета. То есть это бета-версия у меня, она у первого. Отлично. Новая игра. Продолжить правила. Давайте прочитаем правила. Так, цифровой цирк — это место, где происходит что угодно и для любых возрастов. Но здесь запрещен мат. Это первое правило. Второе правило. Его нельзя покинуть? О нет, мы не сможем выйти из этой игры. Господи. Ну ладно, хорошо. Выйти у нас не получается. Мы не можем выйти, как и обещали. По правилам это нельзя сделать. Все, значит нам придется играть. Новая игра. Она так странно выглядит. Это пиксели. Выход. Давайте попробуем выйти. У нас открылась дверь. Что будет? О, Кингер. Так, хорошо. Что нам Кингер скажет? Поговорить, хорошо. Давай поговорим с Кингером. Ах, помни. Ты меня испугала. Что происходит? Где все? Я думаю, они играют в прятки, но без меня. О, я не успеваю так быстро читать. Мы ходим по